нашли тут очень старую машину. Не могу определить модель. Бензина нет нигде. Понятно, где сфинкс-то, ёшкин кот. Рукомойнички продаются и местная мебелюшка. Пустыня настоящая. Не ветерочка сейчас. Воздух как будто бы прям на месте стоит. Начинается 6-й день наших приключений по Монголии. Сегодня едем опять по пустыне. По пути будет один небольшой поселок, где можно будет заправиться. Потом заправок долго не будет. Вчера остановились лагерем недалеко от поселка Баян-Ундур, Аймагаб-Баян-Хангор. Место для лагеря искали, когда уже стемнело, поэтому выбирать особенно не приходилось. Кое-как укрылись от ветра в складках гористой местности. Вокруг ни куста, ни травинки. Ветер с утра дует сильнейший. Порушил несколько палаток в лагере, так что в очередной раз оценил преимущество ночевки в автомобиле. Немного хотел рассказать и показать, как выглядит укладка вещей в нашей машине в конфигурации без палатки на экспедиционном багажнике. Многолетний опыт путешествий на дальние расстояния приучил нас к порядку и минимализму в вещах. Во многом от того, насколько рационально и продуманно использован каждый сантиметр внутреннего пространства автомобиля, зависит комфорт, уют и удобство во время длительных путешествий. Все нужное всегда под рукой и на своих местах, будь то огнетушитель, аптечка или вороток для затягивания колесных гаек. Вместо задних сидений установлены вместительные рундуки, объединенные в единое пространство с ящиками в багажном отделении, что позволяет использовать это как спальник во время полевых ночевок. Большое стадо верблюдов. Проезжаем. Двугорбые здесь, они большие. Путешествуя по Монголии, не могу оставить без внимания наличие разных населенных пунктов с одинаковыми названиями. Так, населенных пунктов с названиями Алтай и Булган я насчитал не менее 3 штук в разных частях страны. Так что при постройке маршрута через навигатор лучше проверить, куда же он прокладывает маршрут, чтобы не носиться потом по пустыне в поисках нужного вам Алтая. В административно-территориальном отношении Монголия делится на аймаки, крупные районы, состоящие из самонов провинций. Каждый самон представляет собой как бы куст из нескольких поселков и деревень, объединенных в одну территориальную единицу, центральный поселок которой и считается административным центром самона. Международный государственный этнологический музей имени господина Дашчеровиина. Называется Баржин музей. Байгалин музей. Палеонтология. Археологи, это мы понимаем. Да. Газар, это, по-моему, про еду, да? В 1972 году был основан, да, наверное? Да. Так эти книги, это наш дедушка все это писал, и вот все это наше про нашу вот эту родину, вот, про нашу пустыню, тут все написано прям все очень хорошо. Вот тоже люди приходили из ЮНЕСКО, такого коллектива, и они дали вот такой вот сертификат, грамоту, что наш дедушка является таким вот очень хорошим человеком, что вот хранит всю эту природную нашу вот эту вот красоту, ценности вот тут вот. Да, мы не встречали еще. Ну. Да, первый музей надо тоже. Мы уже неделю ездим по Монголии. Ага. И... Вы отдельно ездите, да? Без никаких переводчиков?
Без переводчика. Мы уже проехали 2500 километров. ингээд Монголоор ер нь ингээд яваад яаж байгаа ерөөсөө идэл явж байгаа гинэ ерөөсөө орчуулчихгүй. Тэгээд ингээд анхны үнд таавал чинь ерөөсөө ийм хүн ерөөсөө хавж байгаа юм байна Монгол гэдэг чинь. В Шиножинске мы посетили местный краеведческий музей, основанный господином Дашчеревииным, как выяснилось, известным в здешних местах ученым и исследователем пустыни Гоби. Господин Дашчеревиин провел для нас экскурсию по своему музею, в подробностях рассказав о природных особенностях и достопримечательностях этих мест. В нашем селе это самая высшая точка вот этого гор, Залачинск называется, да, гора Залачинск. Она над морем находится 2550, да. Вот это вот наш сам гор Сыхсагамбог, гора Сыхсагамбог. Вот это вот прям полностью видно вот на этой фотографии, как он выглядит. Горная гряда. Да. И вот наш монгольский медведь прям живет около этой горы. На этих кадрах нам рассказывают о гобийском буром медведе – Мазалае. Да-да, это может показаться удивительным, но в Монголии есть медведи. Мазалай обитает в отдельных пустынных областях в районе гор Атас-Богда и Цаган-Богда в южной части Заалтайской Гоби. Летом медведь держится вблизи от оазисов, где всегда есть вода и корм. На зимовку Мазалаи устраиваются в пещерах, либо мастерят берлоги под деревьями. Гобийский бурый медведь считается редким животным и потому занесен в Красную книгу. По имеющимся данным, размер его популяции составляет не более 25-30 особей. А мы хотели вклад сделать. Можно открыть? Так, вот такой тут сундучок. Интересный. А, вот как. Оп. Thank you. You're welcome. В общем, шахназисты побывали сейчас в музее. Очень подробно рассказали о местных замечательностях. Кстати, господин Дашчеревиин был настолько любезен, что согласился лично показать нам древние петроглифы неподалеку от поселка в горах. Петроглифов было много, причем значительная их часть хорошо читаема и неплохо сохранилась. Хочу сказать отдельное спасибо и передать большой привет гостеприимным жителям Шиножинска, всем, кто помогал с переводом и с организацией экскурсий по музею и осмотром петроглифов. Путешествуя по Монголии, мы довольно часто встречали разных диких животных. Вот и на этот раз нам повезло, что мы ехали первыми в колонии и смогли запечатлеть этих грациозных обитателей пустыни. Затрудняюсь определить вид, поскольку, честно скажу, не силен в животном мире, но нам показалось, что это косули, либо какой-то вид оленей. Некоторое время звери не понимали, что происходит, когда их снимали с квадрокоптера, и играли с дроном. Шиножинск был последним населенным пунктом на въезде в Заалтайскую Гоби, представляющую из себя чередующуюся каменистую песчаную пустыню. Далее по пути к каньону Хайрменцав и в его районе несколько дней не было никакой цивилизации. Местность радикально отличалась от всего, что мы видели до сих пор. Если раньше мы ехали по пустыне, которая больше была похожа на степь, то теперь не было никаких сомнений, что мы именно в пустыне. Вокруг нас были марсианские, абсолютно безлюдные огромные пространства. Усиливался ветер, температура росла. В переводе с монгольского Гоби означает пустынная и безводная местность. Монголы различают до 33 видов Гоби, различных по климату и местности. На нашем маршруте в Гобийском Алтае мы встретили зеленую Гоби из полустепей и полупустынь, переходящую в черную и каменистую Гоби. Желтая же песчаная пустыня отчетливо стала проявляться в Заалтайской Гоби и Южно-Гобийском Аймаке, Умнигофе. Друзья, это пустыня Гоби! Плюс 42 градуса за бортом! Очень удивительно было после безжизненной пустыни вдруг оказаться в оазисе Зулганай, где мы остановились перекусить. Этот оазис является одним из самых больших в Южной Гоби.
Извилистая ложа пересохшей реки с берегами, поросшими травой, и с аксаулом хорошо просматривалась с обрыва. Припоминаю, что я даже видел там стадо коров, идущих на водопой к источнику воды. С перекусом у нас, правда, не задалось из-за очень сильного ветра. Пришлось наспех вскипятить воду в машине, чтобы пообедать лапшой быстрого приготовления и выпить кофе. Друзья, всем привет! День 7 нашей экспедиции по Монголии. Сегодня после 250 километров пробега мы ночевали в каньоне Харманцав. Сегодня у нас дневка, небольшой такой перерыв. Можем немножко привести себя в порядок, подольше побыть в лагере, спокойно, без спешки и посмотреть сам каньон Харманцав. Это очень известное место в Монголии, одна из известнейших таких природных достопримечательностей. То есть, если говорить о какой-то внедорожной стороне, да, Монголии, то Харманцав — это обязательная точка к посещению, прям рекомендую. Здесь огромный совершенно каньон, вот таких вот марсианских видов, да, то есть здесь все в таких красных тонах преобладает за счет того, что, судя по всему, это глина. И вот такие вот глиняные стены, фигуры. Здесь также есть сфинксы свои, вот поедем смотреть. В общем, дорога по пустыне — это интересный опыт. У меня он такой был первый. Температура плюс 42. Такая твердая каменистая почва, перемежающаяся с песчаными переметами, с песчаными подъемами, такими заездами на дюны. Это, конечно, испытание и для экипажа, и для автомобиля. А сейчас у нас уже готов завтрак. Уже зовут, так что позавтракаю и продолжу дальше рассказ о наших приключениях в Монголии. Вот такие дорожки у нас в Харманцав. Тут занесено сильно. Машина застревает. Ну вот, к примеру, идет дорога, а вот здесь рядом прям бархан. Сейчас посмотрим, что тут у нас дальше с этим делом. 12 дня. Жарень такая, что просто под градом. Пустыня настоящая. Не ветерочка сейчас. Воздух как будто бы прям на месте стоит. Так, сейчас мы тут еще посмотрим, что у нас впереди. Есть ли вообще смысл сюда ехать? Ну вот все какое-то такое тут с переметами. Вот машина застряла. Слушай, я прошелся, там дальше таких нет. В принципе, ну, переметы есть, но нормально. Это самый, наверное, глубокий. То есть смысл пока есть дальше ехать. Стоит ли рубиться? Но вопрос, что там есть. Монгольские сфинксы. Это вот к монгольским сфинксам дорога? Это короткая дорога к монгольским сфинксам. Мы сейчас тут, сфинксы. Вот. Ну, мы до них самих-то, наверное, не можем доехать, да? Почему не можем? Можем. Только вот так. В обраточку. Вот сюда. С точки завернул. Но это много. Харманцав или Харминцав можно перевести с монгольского как стена трещины или трещина в стене. Однако можно встретить и другие, более литературные версии перевода названия ущелий. Наиболее распространенные — это ущелье Отшельников и ущелье Тысячи башен.
Длина каньона достигает 20 километров. Глубина же доходит до 200 метров. В центре находится небольшой оазис с кустами саксаула и ветвистыми тополями. В нем, собственно, и располагался сегодня наш полевой лагерь. Вот вопрос, ехать дальше или нет? Плюс 45 сегодня будет. Херманцав считается одним из крупных и известных кладбищ динозавров на юге Монголии. В этих местах было обнаружено множество скелетов и окаменелых яиц динозавров, некоторые из которых стали известны науке только в результате этих находок. В 60-е годы в Херманцав работала монголо-польская палеонтологическая экспедиция. По ее данным, в каньоне обитали растительноядные динозавры, протоцераптосы мелового периода. В середине нулевых здесь также работала российская экспедиция палеонтологического института РАН, обнаружившая в этих местах останки рогатых динозавров, родственных протоцераптусам. На, регидрон глотни. Здесь регидрон? Здесь, да. Охренеть. Такого не было опыта. Так, ну, друзья, в общем, здесь машины греются, потому что жарень под 40, наверное. И с кондея машина начинает, ну, не греться еще, наоборот, а повышать как минимум. Генератор, видимо, пытается компенсировать потерю мощности. Из-за этого, из-за всей нагрузки, да, там бортовые приборы, у нас еще холодильник работает. Это все повышает обороты, соответственно, ну, выключаем кондиционер, ждем, машина там приходит в норму через некоторое время. На самом деле почва Херманцав это никакая не глина, а самый настоящий красный песчаник. Крепкая, вязкая и с трудом разрушаемая порода, сверхустойчивая к воздействию воды, ветра, снежных и песчаных бурь. Считается, что породы, образующие Херманцав, имеют возраст порядка 70 миллионов лет и относятся к меловому периоду. Обрывистые склоны урочища со столбами выветривания причудливой формы напоминают стены с башенками и бойницами, создавая издалека впечатление крепостных развалин. Ну, что мы выпили, расскажи. Регидрон. Тошнотку какую-то, да? 1-4, ну мы там сейчас тоже кружок дадим и вернемся и поедем в обратную сторону. Давайте, мы устроили сквозняк, денек отдыхаем, классно. Всем, кто соберется посетить эти красивейшие места, рекомендую полностью обслужить автомобиль, уделив особое внимание системе охлаждения. Настоятельно рекомендую промыть радиаторы с полной заменой охлаждающей жидкости, даже если вы все это делали, как вам кажется, не так давно. В Херманцав не просто жарко, а очень жарко, под плюс 50. Очень много подъемов, движение в натяг по пескам. Автомобиль должен быть обязательно полноприводный. Так, мы приехали на обзорную площадку на Херманцав. Здесь должен быть сфинкс. Все, в принципе, напрямки есть спуск. Посмотрите, какой он крутой. Здесь можно только спуститься, но подняться. Фу-ху. Так, где же сфинкс-то? Непонятно, где сфинкс-то, ёшкин кот. Ну и где этот сфинкс? Мы сейчас в той беседке сзади за мной будем обедать. Потому что здесь вообще нет нигде тени никакой. И мухи летают. Куда здесь мухи-то, черт возьми? Так, ну что, пойду на тот край схожу. Не перегреться бы. Я уже регидрона выпил. Бутылочку. Ой. В общем, нет никакого сфинкса. Я подозреваю, что вот этот вот голова, вот это и есть сфинкс. Напротив меня. Пусть это будет сфинксом. Вот тут как бы такая кромка идет. На
ней 2 конуса, и слева получается такая голова. Это сфинкс. Продолжая рассказ, мы остановились на турбазе. Здесь монголы очень гостеприимные, такие ребята. По-русски, конечно, не говорят, кое-кто говорит по-английски. Но уникальность этого места в том, что это небольшой оазис. Здесь есть источник воды. А прямо по пути следования через Гоби. То есть мы ехали по жуткой жаре, тряска, подъемы, пески. Машины тоже грелись. И вдруг приезжаем в оазис. Здесь вот такой юртовый лагерь. Основная юрта у них здесь солнечные батареи, генератор. Вот это вот что-то типа ресторана. Здесь сейчас поели хушуры и какие-то напитки они нам тоже продали. Есть вагончики, где можно жить по двое. Мы разместились в одном из них. Есть еще юрты, и вон там душ. По сторонам это барханы, это пустыня. Горы и ничего вообще вокруг. Здесь такой вот небольшой у нас кубрик. Табуреточки традиционные. Кстати, кровати в юртах очень жесткие. То есть у меня-то спальник в машине жесткий, ну как на полу спишь, да? А здесь, как правило, в юртах, ну, ложишься тоже очень жестко спать. И мы всегда подстилали спальник тоже, в том числе. Вот в таких юртах. Тебе нравится это место? Нормально. Мне нравится, что мы помылись. И доехали до него. И доехали. Это важно. Я бабушка курит трубку, трубку курит бабушка моя. Вечерний закат в пустыне Гоби. Мы пересекли экватор. Сегодня ровно половина от нашего путешествия тура по Монголии. Идет 7-й день, а 13-го мы надеемся финишировать в Улан-Баторе. Восьмой день нашего путешествия по Монголии. Мы по-прежнему в Гоби. Едем сейчас, меньше стало песка, такое все каменистое. Продолжается так называемая черная Гоби с такими темными черными камнями. Это лавовые останцы, я так понимаю. Сейчас покажу, как это выглядит. Ну, вот такая каменная крошка. Здесь вот такие камни разные, черные, набросаны. Приехали на точку, которая называется Каменный город. Вот эти станции впереди, это, я так понимаю, и есть город. Ну, такие пагоды как бы. Там, кстати, 2 юрты мы проехали. Значит, где-то источник воды был. Во, народу собралось тут. Все нарядные. Судя по всему, сейчас идет жеребьевка
определяют стартовые позиции для скачек. В Гурвантасе нам посчастливилось попасть на Наадам, традиционный монгольский праздник, который отмечается по всей стране в середине лета. В двух словах, Наадам или Надом – это традиционное состязание, которое также называют тремя мужскими играми, представляющими собой монгольскую борьбу, скачки на лошадях и стрельбу из лука. Что конкретно мы увидели в Гурвантасе, до конца так никто и не понял. Но по нашим предположениям это была подготовка к скачкам. Продолжается 8-й день. Это 3-й день нашего пребывания в Южной Гобе, Монголии. Сейчас вот приехали на такое место, которое здесь называют Гротовой горой. Ну такая она пористая, видно. Гора напоминает сыр. Пустыня в целом продолжается. Песков таких ярко выраженных нет. Здесь Гоби такая каменистая. Но опять же, растительности никакой. Практически. Кроме вот этих колючих кустов под ногами. Ничего здесь не произрастает. Нашли тут очень старую машину. Не могу определить модель. Это Land Cruiser 60 или 160 Patrol. Может быть, не то и не другое. Нет, судя по панели, это не то и не другое. Панели приборов. Так, здесь была надпись JT-41. Надо будет посмотреть. Это может быть Аро. Этот румынский внедорожник. Колодец так в пустыне выглядит. Из старого колеса сделана ванночка. На самом деле это не совсем колодец, а скорее поилка для скота. Когда лагерь успокаивается с УАЗом, требуются какие-то манипуляции. Машину нужно готовить к завтрашнему дню. Такой вот лагерный быт, кто чем занят. А я сижу вот, немножко отдыхаю тоже. Жду, пока приготовят барана. Готовим барана уже 3-й день подряд. Сегодня, по-моему, внутренности, да? Когда я заходил, там резали печень. Но это очень вкусно. А вот это на самом деле афганский казан. Пару слов хотел сказать о том, что представляют из себя монгольские АЗС. На заправках в поселках практически всегда есть 92-й либо 80-й дизель. В ценах 22 года литр 92-го обойдется примерно в 2500 монгольских тугриков, что где-то 50 рублей на наши деньги. Качество бензина вполне приемлемое.
Чаще всего попадаются АЗС сети Петровец, но есть и другие. Правда, иногда случается, что бензина на АЗС нет, либо наоборот, есть бензин, но нет солярки. Так, например, из-за праздника на Адам в Гурвантасе оказались закрыты все заправки. Далее по пути оказалась закрыта единственная АЗС в поселке Найон. Залив имевшуюся в запасе канистру, мы пошли общаться с местными. Русский, английский никто не понимал. Пришлось объясняться жестами, чертить палкой про бензин на земле. По итогам на заправку приехала заправщица и заправила бензином всех нуждающихся. Несмотря на то, что заправки в Монголии встречались практически во всех населенных пунктах, которые мы проезжали, нужно все-таки делать поправку на низкую плотность населения этой страны, чуть менее 2 человек на квадратный километр. Просто для понимания, в России эта цифра выше в 4 раза. В общем, бензина нет нигде. Сейчас последнюю 20-ку зальем. А там видно будет. Таким образом, удаленность заправок друг от друга в этой стране может измеряться сотнями километров по дорогам вне цивилизации. В общем, рекомендую всем, кто соберется путешествовать по Монголии на машине, иметь с собой хотя бы одну 20-литровую канистру, а лучше даже 2. Мы в местечке Сёрвэй. Сегодня суббота. На улицах никого. Вот такое вот здесь старинное здание еще явно советского периода сохранилось. Интересный способ утилизации пластика. Такая бутылка. Борется с мусором. Молодцы. А это какая-то, видимо, хозяйственная постройка, полностью сложенная из камней. Ранее мы уже встречали подобные постройки, использовавшиеся под конюшней в Гурвантасе. На самом деле монголы молодцы. Стараются максимально использовать весь подручный материал. Нет дерева, используют камень. В ход идет все. В поселках, кстати, попадаются и заборы, выполненные методом каменной кладки. Рукомойнички продаются и местная мебелюшка. Вот это упряжь продается. Сапожки. Яловые, кирзовые. Ковры монгольские продаются. Такой хозмак. Пески Хангары-Нелс – самые высокие песчаные дюны пустыни Гоби в Монголии. Располагаются они на территории национального парка Гурван-Сайган, примыкая к большому гобийскому заповеднику. Хангары-Нелс еще называют поющими песками из-за специфического низкого гудящего звука, образующегося в процессе перемещения песка под воздействием ветра. В древности эти звуки принимали за голоса духов, а караванщики обходили Хангары-Нелс стороной, поскольку верили, что такими звуками дюны зазывают людей к себе на верную гибель. Северная граница дюн омывается небольшой рекой Хангарын-Гол, где располагаются многочисленные зеленые пастбища, называемые оазисом. Река берет начало за счет подземных потоков, стекающих с гор и образующих ее долину. Самая большая из дюн находится на северо-западной оконечности барханного хребта. Я так понимаю, что на нее мы пытались взобраться, и дальше я покажу, что из этого вышло. Друзья, доброе утро. 10-й день нашего путешествия. Мы в районе песков Халгалын Элс, если я не ошибаюсь, это поющие пески. И заехали, вот здесь такой небольшой оазис есть. Очень здесь красиво, живописно. С одной стороны пески, с другой стороны трава, зелень, речка небольшая, здесь такая болотинка есть, да, она сейчас подсохла, но в целом здесь, видимо, есть источник воды. Вчера ночью была песчаная буря, до сих пор вот в дымке видны те барханы, да, которые
далее, потому что немножко сильный ветер, он пески задувает. Друзья, правильное название песков все-таки Хонгорин Элс, переводится как поющие пески. От того, что зимой снег, который твердый, на верхушках барханов, издает такой звук, как пение, он поет. Вот там, если присмотреться, на бархане на самом деле есть люди. Но есть они там или нет, это не видно. Долезают люди до верхушки, оттуда спускаются как на ледянках, скользят по песку. Естественно, по этим барханам здесь никто на машинах не ездит, потому что они огромные. Тут, кстати, лучше и вечером, и днем ходить в солнечных очках, потому что много песка заметает и в глаза, и в рот. Особенно когда песчаная буря. Вот сейчас все-таки ветер сильный, стараюсь громче говорить. Так, не наступить бы на колючку. Тут все-таки что-то растет. Ветрила. Капец. Прям по ногам сечет. Так, у меня вся голова в песке. Абсолютно. У меня в песке все. Лезь на нас. Я Чуть-чуть еще. не знаю. Давай чуть-чуть пройдем. Дерочек. Никто не полезет. На самом верх нет, конечно. Надо в штанах. Жестко режет прям по ногам. Пустыня, ёшкин кот. Ой. Так, это тяжело, правда? Не проворонил свою. Одну уж потерял. Эту не хочу. Это так называемая неофициальная дорога в расщелину Йолынам, проходящая через живописное ущелье с горной рекой. Рекомендую взять на заметку, обязательно проехаться по этому маршруту. Действительно очень красивые и запоминающиеся места. Для тех же, кто хочет побыстрее, есть официальная дорога, большая часть которой проходит по асфальту. При съезде с основной трассы установлен шлагбаум и КПП, берут плату за проезд. Йолынам переводится с монгольского как «падь ягнятника» или «грифа продача». Считается, что на утесах ущелья на протяжении многих лет гнездились эти хищные птицы, отсюда, видимо, пошло и название. Ущелье находится на высоте 2500 метров над уровнем моря и представляет собой огромную расщелину с ответственными стенами и скалами высотой до 200 метров. Из-за большой глубины ущелья солнечные лучи не проникают в него, и большую часть на дне урочища лежит лед и снег. Туристические места пошли, туристические. Лошадки тут, сувениры у нас. No one. На буксире пойдешь? Ну давай, удачи. Друзья, день 10 у нас подходит к концу. И мы сейчас приехали в такое живописное место. Это ледник. Некоторые вот у нас на лошадях хотят побыстрее дойти, хотя лошади их вести не хотят. А я вот пешочком, что-то не доверяю я лошадям. Вот, я лучше пешком, либо на машине. Посмотрим, кто быстрее дойдет в итоге. На самом деле здесь 3,5 километра вперед, 3,5 километра наверх.
честно говоря, водился сегодня уже весь день, поэтому, ну как пойдет, без фанатизма, что называется. Сейчас уже здесь рядом финиш у нас этого дня, поэтому не спеша пойдем. Дорожка сюда интересная, есть два варианта. Асфальтовый, ну конкретно сюда уже там он только по ущелью идет. Ну основной доезд там еще есть по асфальту вроде бы как. Мы ехали по очень крутой дороге. Это ущелье такое с горной речкой. На самом деле у нас уже сколько? Завтра будет перегон до Улан-Батора. Отсюда где-то километров 700. Мы уже достаточно рядом. Вот. И оставшееся время будет вокруг Улан-Батора. Собственно, ледник весь растаял. И сюда минут 40, чтобы увидеть немножко грязного снега в Монголии. Ну ничего,